Приветствую вас, мои ласточки! С вами снова Алла Касаткина, проект «Ладная я». И сегодня мы будем говорить о том, как себя чувствует женщина, если вдруг мужчина позвал ее на свидание, а у нее давно ничего не было. Стоит ли ставить его как образ в красный угол? Или, может быть, не надо его туда ставить? И куда ставить себя? Мужчина нам сегодня постольку-поскольку, мы сегодня будем говорить о вас. Потому что для меня вы важнее, чем мужчина, который вас позвал на свидание. Потому что от вашего успеха зависит то, насколько быстро вы будете счастливы и насколько комфортно вы себя будете чувствовать на свидании. Ставим лайки, подписываемся на канал и слушаем очень внимательно. Итак, мужчина вас позвал на свидание, и многие женщины думают: какое счастье, наконец-то позвал! И стараются сделать все, чтобы произвести максимальное впечатление, чтобы учесть все забаганки этого мужчины, все его хотелки, где-то наступают часто на свое. Мои дорогие, хочу вам сразу сказать, мужчина позвал вас на свидание, знайте себе цену. Знайте себе цену. Еще раз повторяю, знайте себе цену. А теперь давайте о чем это, прознайте. Во-первых, если мужчина вас позвал на свидание, вы не хухры-мухры из-под забора. Объясню почему. Вы думаете, он вас одну встретил и как последний крик отчаяния сказал: хрен с ним, позову Машку на свидание, не сдыхать же мне в одиночестве. Поверьте, у любого мужика всегда есть альтернативы, как ему провести свое свободное время. Он может провести это время с друзьями, он может провести это время с пивком и чипсами у телевизора, он может поехать позаниматься спортом, он может других Машек пригласить к себе на свидание. Но он пригласил вас. Он пригласил вас, а это значит, вы уже не из-под забора, девочка. Вы для него лучший вариант из возможных на сегодняшний вечер. Ага, растет-то ваша значимость. Растет, лайки ставим, подписываемся на канал. А теперь идем дальше. Если он пригласил вас на свидание, и вы уже знаете, что вы его лучший выбор на сегодняшний вечер, если ему можно выбирать, это про себя, то и вам выбирать можно тоже. У вас же наверняка тоже, это не единственный вариант провести вечер. И если вы знаете, что вам переться на другой конец города для того, чтобы с ним встретиться в каком-нибудь занюханном кафе или где-нибудь на лавочке в парке, а у вас дома хороший диванчик или есть у вас альтернатива вечеру с девчонками, то у вас тоже есть право выбирать. И у вас тоже есть задавать вопросы: Вася, а что ты мне можешь предложить интересного на сегодняшний вечер? Чувствуете разницу? Не я побежала, как нищенка за подаянием, пока дают, надо брать быстрее. А вы тоже умеете и имеете право выбирать. И теперь возникает вопрос: а что же выбирать? А это уже про вас, мои дорогие. Вы всегда должны знать, к чему вы привыкли, чего вы достойны и чего вы хотите. И исходя из этого должен строиться ваш выбор. То есть видите, как все просто, да? Мужик позвал на свидание, и это не пиздец в жизни. Это не жизнь кончилась. И надо бежать, разбрасывая все, пока зовут. Нет, мои дорогие. Особенно если, не дай бог, этот мужчина с дуру вам сказал: иди, пока зову. Пошлите его сразу. А потом послушайте начало видео и намотайте себе на ус и запомните на всю свою жизнь. Знайте себе цену. У вас есть право выбирать не меньше, чем у него. С вами была Алла Касаткина. Подписываемся на канал, ставим лайки. Я это жуть как люблю. Пожалуйста, удовлетворите меня. А мы с вами встретимся в следующем видео. Пока-пока, мои ласточки.